конвейер, который мы переделали, снизили и вот запустили сегодня. Сейчас мы делаем навес. И вот он пошел над землей 1,10 м и идет в цех. Идет тихо, спокойно, нигде не рвет, без всякой остановочки. Все хорошо, работает тихо, без всяких изломов, без всяких перегородок. Здесь ребята делают крышу. Здесь вот второй у нас стоит мотор-редуктор. Стол вот переходит и пошел в цех. Яйца пошли в цех. Дошли и пошли.